были. Уже назвал какой-то сервис, который вы сможете находить всякие руны. А руны нам помогут уже делать умения, ну, не делать, а просто включать новые умения. Нет, давайте мы все-таки пока что возьмем телепортацию, потому что сделать у нас не особо много, хотя давайте все-таки посмотрим, куда нам надо идти. А идти нам надо, ну, не, вроде как только одна, да? Да, только одна, поэтому мы идем туда. Наверное, я не буду идти по заданному маршруту, я просто, ну, я не думаю, что разработчики сделали это не специально, как они это сделали специально, чтобы сделать телепортацию, и просто телепортируемся вон на то место. Отлично! Все. И не надо было идти по заданному маршруту, но сразу. Собственно, новая